Знаешь себе цену, Андрюха. Отбросы клима по-братски. Шо, обоссы клима по-братски. Вот и бись от пистолета. Ай, блядь. Чувство кого-то. Чувствую кого-то закрой. Чего нас должны закрыть? Скажите, у нас все законно, блядь. Налоги мы платим, блядь. Мы порядочные налогоплательщики. Сейчас еще будем делать благотворительную организацию, блядь. Ириша будет заниматься благотворительностью. Сделаем благотворительную организацию, блядь. Будем ездить, греть детей каждый месяц, блядь. Нравится вам это, не нравится, что бы там ни говорили. Там, блядь, деньги отмываем, блядь. Это же тоже такое, блядь. Что-то понапридумываете, сука, блядь. Будем, раз уж мы взялись за этот детдом, то я считаю, что каждого малыша, который искренне наврал, надо да ну, перестаньте, даже если там какие-то, может, дефекты или что, ничего страшного, даже такое, даже. Наоборот, мы хотим всегда помочь. Искренне хотим помочь. Нас это не пугает, не отталкивает, они никаких. Эй, тетя Мопс, посмотри на меня, делай как я, шлюха, делай как я. Эй, тетя Мопс, посмотри на меня. Опа, одна тысяча. А шо, блядь, натуре, сука. Эй, тетя Мопс, посмотри на меня. Делай как я, шлюхенти, делай как я. Эй, посмотри на меня. Бам, бам, бам. Фу, блядь. Были б мозги, было б сотрясение. А? На дороге стоит какая-то машина. И что? Ну а еще же стоит черная машина. Пиздец. Что теперь будем делать, нахуй? Что ты кричишь? Вызывай милицию, бери. Вызывай, бери милицию. Я 911 набрал, правильно? 911? Ага. Еще один сюда. Ты мой, я говорю, остальная любовь. Вот ты машина. Я даже этот начал петь. Что? Славик, Вакарчук мне ж. 911, ты моя, говорит, останняя любовью, бо ты машина, и я машина, ты и я, застрілися знов, а я ему говорю, моє серце, я не один, ти не одна, он говорит, я Слава, я Сява Вакарчук, чук-чук-чук. Да, пишет такое? Вася, он нормально, он у меня нормально делает. Он именно начал писать вот так вот, да? Я Сява Вакарчук, чук-чук-чук-чук-чук, а я мопс, дядя пяс, и я хочу под хвост. Выпусти собаку. А собаку выпустила Бішана хозяйка. Гав-гав-гав-гав, її звати Гриша. Гав-гав-гав-гав, вона... Это ж
Хозяйка Карла. Гау, гау, гау. Знаешь, какая любимая, ну, песня вот этого есть? Вот группы ТИК. Вчителька з мікрорайону нашого, вчителька. Не, щоб вечером кудись піти, сидиш, ти провіряєш зошити. Вчителька з мікрорайону нашого, вчителька. Тільки де ти бой. Не, щоб ночі кудись до мопса піти, сидиш, перевіряєш зошити. Хто випустить собаку? Воу-воу-воу-воу. Того випустив собаку, воу-воу-воу. Того випустив собаку, воу-воу-воу. Її випустив вовчок, воу-воу-воу. Вовчок, та хитрий, хитрий ходовик, ходовик, та хитрий ходовик. Це у мопса ходовик, його прізвище вовчок. Йо-йо. Ярик, а включи реп. Чо ти паришся? АК-47, Вітя і Максим. Купе, чё шумишь? Да Колю чё-то клинит. Да пошёл он нахуй. Коля, иди нахуй. Он рвёт на себя единственную маму. Урки любят круга, интеллигента на Элвис Пресли. С утра дай им песни. Ну, я прошу. Включи рэпачок. Рэпчик, рэпчик. Че ты паришься? Я не знаю, куда плетку присунуть, а? Не это, не этично. Ладно. А помнишь, дядя, Москва, спаленная пожаром, французу отдана была? Ведь были ж схватки боевые. Да говорят, еще какие. Недаром помнит вся Россия про день Бородина. Да, были люди в наше время. Не то, что нынешнее племя. Богатыри не вы. И если б не на то Господня воля. Да, забыл. Если бы на то Господня воля, не отдали бы Москвы. Да? Так? Мы долго полем отступали, досадно было, боя ждали, ворчали старики. Что ж мы на зимние квартиры, не смеют, что ли, командиры чужие изрубить мундиры, русские штыки. Йо-йо. Да. Йо-йо. Два дня. Дальше было. Что дальше было? Ну вот, нашли большое поле, есть разгуляться где на воле, построили редут. У наших ушки на макушке, чуть утро осветило пушки, и леса синие верхушки, французы тут как тут. Забил заряд я в пушку туго, и думал, угощу я друга, постой-ка, брат, мусью, что тут хитрить? Пожалуй, к бою, уж мы пойдем рубить стеною, уж постоим мы головою за родину свою. И днем, и ночью кот ученый все. Причем тут кот ученый, дебил, блядь. Ебаный в рот. Парень, расслабься, позади машины. Полковник наш, рожден был хватом, слуга царю, отец солдатам. Да, жаль его, сражен булатом, он спит в сырой земле. И молвил он, сверкнув очами: ребята, не Москва ль за нами? Так постоим же за Москву, как наши братья умирали. И клятву верности сдержали мы в Бородинский бой. Вам не видать таких сражений, мелькали знамена, как тени. Звучал Булат, да. Постой, не уходи. Мы ждали лета. Ну вот ты, блядь, наломал все. Я, сука, хотел стих рассказать, блядь, ебаный рот. Мы заходили в дома, Пиздец, нахуй. Вам не видать таких сражений, мелькали знамена, как тени, блядь. Звучал Булат, блядь, ебаный рот, нахуй, да. Короче, блядь, я знал его наизусть, нахуй, если честно. В некоторых моментах только, а? Да, именно стих и хорошо рассказал, а я, блядь... Я его в белых ДПК выучил за 3 дня, блядь. А я чё не это, я когда вам не видать таких сражений, блядь, мелькают знамена, как тени. Ярик, включи, ну чё ты паришься? Да, я его хотел под гриф вот это рассказать. Я их потом бил, и мою маму вечно в школу вызывали. Она меня одна, но воспитывала. Батя приходил, значит, прошел пьяный, мамку бил, а я малый. Чё? Мне 5 лет было, я подорвался, испугался. Я заикался, я не мог слова сказать.
Меня мамка отвела на Кашпировскому. И он так мне, да вы мне в очи, ты же собака, ты свинья. Ты свинья, так и сказал. И внутри сеанса я начал лучше разговаривать.